Губернатору Астраханской области огромнейшее спасибо. Дай Бог ему счастья, здоровья, всего самого наилучшего. Пускай его Бог охраняет, оберегает. Спасибо, И вам также, спасибо, ребята. И вам большое спасибо, ребята. Специалистам, да. Дай Бог вам всем, пускай Бог вас хранит всех. Да. Всем большое спасибо. И не дай спасибо. Господь испытать то, что мы испытываем. Да. Спасибо, еще раз спасибо вам. Ребятам спасибо, которые нам тут все делают, и окна вставляют, тепло нам дают. Относятся к нам очень-очень душевно и хорошо. Мы очень благодарны губернатору Астраханской области. Большое вам спасибо за заботу.